Как же остеопат читает травму на теле? Ну, скажу вам сразу, что остеопат это не ясновидящие и не гадалки, это достаточно научный метод остеопатии, поэтому, когда вы приходите к остеопату, это то же самое, что вы пришли на прием к врачу. То есть остеопат у вас все равно возьмет весь ваш анамнез. Хороший остеопат еще и попросит с вас какие-то анализы, чтобы понимать, как работает у вас сердце, насколько, в каком состоянии у вас сосуды, в каком состоянии ваша печень, чтобы это все понимать. И только потом он вас фотографирует обязательно в разных ракурсах, чтобы еще потом после сеанса рассмотреть, где какие были зажатости. Это тоже одна из обязательных этапов приема у остеопата. Обязательно попросит сделать вас какие-то тесты определенные. И после этого, уже уложив на кушетку, будет еще просматривать руками, но это уже в ходе сеанса и будет говорить, где что зажато. Это уже сам сеанс, это чувствительность рук, это опыт, ну и знания, не знаю, как еще это сказать. В общем, хороший остеопат собирает анамнез, делает тесты и прощупывает все руками. Только после этого он расслабляет, где нужно, правит, где нужно, и вы увидите, вы почувствуете этот результат, но обычно остеопаты стараются делать фото до и после, чтобы наглядно еще и показать клиенту, где что поправилось, ну и было для него, опять же, понятно, сколько сеансов нужно сделать примерно. Вот. Такая работа остеопата, такая диагностика, никакого гадания.